Счастье, как платье. Счастье свое, как платье надену, и лишь улыбкой накрашу губы. Для меня важно быть в душе верной своим желаниям и причудам. Сердце открыв попутному ветру, руки раскинув по обе стороны, знаю одно, что самый опасный недруг прячется в мыслях за семью околами. Тихо на цыпочках к нему я прокралась и посмотрела с любовью в глаза. Эта же часть меня тут осталась. Я принимаю тебя, ты меня. Мы с тобой одно целое, части счастливой вселенской души. И ты не враг мой, а облако белое, приняв которое, я становлюсь тише. Тише в мыслях суетливых дней, тише в действиях, которые никуда не ведут, соединившись с миром странных дверей и с измерениями, которые меня зовут. В них я чувствую себя своей, черпаю силы и вдохновение. Все по Божьей воле и моей. Благодарю за жизнь, истоки творения.